you go crazy. Друзья, всех приветствую! Сегодня в этом обзоре мы с вами рассмотрим 3 аудиофильских кабеля для наушников от компании Nichi Hi-Fi и, конечно же, как всегда, обсудим их влияние на звук. И обратите внимание, что эти кабели мне пришли вот в таких вот фирменных кейсах. И давайте сразу начнем с самого дорогого аудиофильского кабеля Nichi Hi-Fi 09, который сейчас на AliExpress обойдется вам в примерно 13 тысяч рублей. Этот кабель очень увесистый, совершенно не путается и выглядит, как по мне, ну просто потрясающе. К тому же этот кабель 8-жильный и имеет классическое перекрестное плетение, а еще получил очень качественную и красивую фурнитуру с коннекторами 2 пин и балансным штекером на 4,4 мм джек, а его сопротивление составляет 0,16 Ома. И в качестве проводника он использует гибрид из нефтяного графена меди 7N OCC, посеребренного палладия и позолоченных элементов. Ну согласитесь, звучит это все супер интересно. Поэтому давайте не будем терять время и обсудим, как этот кабель влияет на звучание наушников. И послушав кабель Nichi Hi-Fi 09 с разными топовыми наушниками в моей коллекции, я довольно быстро понял то, что этот кабель играет значительно чище и прозрачнее, чем вообще ожидаешь от его стоимости. И при первом подключении я сразу заметил, что он дает то самое ощущение максимальной ясности, будто с ним даже самые темные по подаче наушники начинают звучать намного легче и свободнее. Но, ребята, это не тот случай, когда кабель что-то там утолщает, подкрашивает или делает теплее, поскольку здесь влияние совсем иное. Он делает звук именно более открытым, детальным и собранным, не портя изначальный характер ваших наушников. И низкие частоты с ним становятся заметно быстрее и точнее. Удары приобретают характерную очерченность, бас уже не расползается и ощущается намного более собранным. И важно отметить, что количество баса он не увеличивает, а именно подчеркивает его структуру, за счет чего вам намного легче становится слышен как рельеф, текстура и различные мелкие вибрации. И если наушники у вас сами по себе басовитые и их низ очень раздутый, то этот кабель прям аккуратно дисциплинирует низ, добавляя контроль, плотность, но уже без лишней какой-то раздутой массивности. А середина — это прям сильная сторона этого кабеля, поскольку она становится чище, прозрачнее и выразительнее. Вокал выходит чуть ближе, но словно не из-за подъема громкости, а из-за того, что середина становится более воздушной и разборчивой. К тому же и инструменты приобретают характерную очерченность, атака становится яснее и различные мелкие тональные движения ощущаются уже лучше. Но самое главное, что середина на выходе остается по-прежнему естественной и без какого-то там странного оттенка или мониторной сухости. То есть этот кабель делает подачу свежее, но точно не холоднее. Но высокие частоты звучат заметно светлее и чище, но при этом абсолютно контролируемо. Словно, знаете, здесь появляется эффект такой легкой добавленной искристости, за счет которой тарелки блестят интереснее, послезвучия тянутся дольше, а воздух вокруг инструментов становится уже более ощутимым. Нет ни пиков, никакой там резкости, ни утомления, а просто очень такая улучшенная детализация и прозрачность, которую обычно ожидаешь уже от более дорогих решений. К тому же и звуковая сцена с этим кабелем прям реально расширяется, причем не только по ширине, но и по глубине. Пространство становится словно более многословным, все звуки лучше разделяются и позиционирование инструментов становится намного точнее. И есть даже такое небольшое ощущение, что сцена словно распахивается и появляется больше воздуха между инструментами, и музыка уже за счет этого воспринимается куда свободнее и легче, а общая подача становится куда более объемной. И в итоге кабель Nichi Hi-Fi 09 прям приятно удивляет, поскольку этот кабель явно звучит на уровне куда более дорогих решений, и он делает звук чище, прозрачнее, аккуратнее и заметно улучшает детализацию без излишнего подчеркивания, делая подачу более ясной, открытой и очень живой. И если у вас есть поистине топовые наушники, то я вам смело его рекомендую, если вы чувствуете, что пришло время выжать из них настоящий максимум. Ну а теперь, друзья, давайте поговорим о следующем кабеле Nichi Hi-Fi 16, который сейчас на AliExpress обойдется вам в примерно 11 тысяч рублей. И этот кабель тоже 8-жильный, очень увесистый и с перекрестным плетением, но уже в такой золотистой и максимально привлекающей внимание расцветке, поскольку вместе с
такой фурнитурой, он выглядит очень дорого и богато, и тоже был создан для самых топовых наушников, а также радует, что этот кабель тоже совершенно не путается и очень приятен в использовании, несмотря на свой слегка ощутимый вес. И он также получил коннекторы 2 пин и балансный штекер на 4,4 мм джек. И вот в качестве проводника тут уже используется многожильная высокопроводящая позолоченная медь, что вроде на первый взгляд кажется чуть более скромным решением, но на деле же, когда я протестировал его, я был действительно удивлен от того, что я услышал. И когда я подключил кабель Nichi Hi-Fi 16, я сразу почувствовал, что он вроде бы и идет в том же направлении, что и Nichi Hi-Fi 09, но все же делает это он немного по-своему. У него такой же чистый, аккуратный почерк, только подача получается чуть более теплая и округлая, особенно на низких частотах. И бас с ним не просто прибавляется по количеству, а он становится намного плотнее, податливее и с таким ощущением, будто бы этот кабель очень явно подчеркивает телесность ударных и басовых партий, но никогда не размазывает звук, а наоборот атаки остаются собранными, а сама текстура баса получает больше упругости, веса и прозрачности. Да и к тому же середина подается мягче и более уютно. И если 0.9 стремится к максимальной такой ясности и воздушности, то 16 делает шаг в сторону естественности, добавляя легкий заметный бархат на вокалах, за счет которого мужские голоса звучат чуть полнее и телеснее, а женские теплее, но без потери своей вот этой кристальной чистоты. И получается своего рода такой приятный эффект, когда музыка словно становится более живой и комфортной, но уже без какой-то там лишней утомительной светлой аналитики. А высокие частоты тоже интересные, они чистые, ровные и без излишнего блеска, и вместо подчеркивания деталей этот кабель скорее сглаживает любые микрошероховатости, особенно заметные на ярких наушниках, делая звук, так скажем, деликатнее и точнее, и это точно помогает убрать различные сибилянты на некоторых ярких моделях и добавить немного той самой недостающей музыкальности, но не урезая изначальную информативность. Но звуковая сцена остается достаточно открытой и подробной, ширина хорошая, глубина тоже аккуратно прорисовывается, но подача все же чуть ближе и интимнее, чем у 0.9. Как будто бы вот этот 16 кабель дает более такое слегка камерное ощущение, концентрируясь все же больше на связности образов и цельности всего музыкального полотна, что тоже, согласитесь, довольно интересно. И в итоге я пришел к тому, что Nichi Hi-Fi 16 это максимально честный, теплый и по-домашнему музыкальный кабель, который делает звук более плотным, уютным и очень приятным на слух, особенно если вам хочется подчеркнуть в ваших наушниках телесность и плавность, но без потери общей чистоты. Ну и третий кабель, о котором я бы очень хотел вам рассказать, именуется как Nichi Hi-Fi 27. И, к сожалению, в тот момент, когда я записываю этот обзор, он закончился на AliExpress, поэтому я не могу вам вообще сейчас сказать точную на него цену. Но ссылку на него я все равно добавлю в описание. И потом, как он уже появится в продаже, там уж сами увидите, сколько он вообще стоит. Но, как вы понимаете, это уже, конечно, чуть более бюджетный кабель, поскольку он шестижильный, да и выглядит совершенно иначе. К тому же он более легкий и имеет уже чуть более простую, но тоже качественную фурнитуру, а также получил коннекторы 2 пин и балансный штекер на 4,4 мм джек, а его сопротивление уже составляет 0,25 Ома. И использует он монокристаллическое серебро, графеновое палладиевое покрытие с редкоземельным сплавом. Ну а теперь давайте обсудим его влияние на звук. Но когда я решил попробовать кабель Nichi Hi-Fi 27, я сразу понял, что он точно не пытается тягаться с более дорогими моделями. И именно в этом его прелесть. Да, он звучит попроще, поскромнее, но при этом остается вполне музыкальным и аккуратным в своей подаче, без тех компромиссов, которые уже часто встречаются, например, в самом бюджетном сегменте. Бас у него подается достаточно ровно, он не добавляет такого веса и масштаба, как 16 модель, и не подчеркивает структурность, как это делает 0.9. Вместо этого 27 делает звучание чуть плотнее, собраннее в нижнем диапазоне и словно аккуратно подбирает низ, чтобы убрать какую-то там рыхлость и придать ритмике большей организованности. И по сути это такая небольшая, но очень приятная подтяжка, которую сразу ощущаешь на динамических и арматурных моделях, а середина с ним получается более легкая, чистая и без попыток что-то сильно приукрасить. И у нее есть даже такое небольшое
ощущение прозрачности, но уже без той глубины и воздушности, как у старших моделей. Но тем не менее, вокал даже с этим кабелем звучит ровно, естественно и без упора на какую-то там теплоту или холод. Это по сути такая предельно честная нейтральность, которая хорошо вписывается в любые наушники и не навязывает вам свой характер. А высокие частоты с этим кабелем аккуратные, гладкие и даже слегка смягченные. То есть этот кабель точно старается не привлекать все ваше внимание к верхам, поэтому никаких там акцентов, резкости или ярких всплесков с ним никогда не будет. И это дает вам такой спокойный, ненавязчивый звук, который будет просто комфортно слушать долго, особенно если сами наушники были склонны к очень светлой подаче. А по звуковой сцене могу сказать, что он держит нормальную ширину, но без большего масштаба, как у старших моделей. То есть образы располагаются ближе, подача чуть уже такая более компактная, но при этом не душная. Все читается, все логично, просто нету той трехмерной глубины, как у 0.9 или вот той мягкой воздушности, как у 16. Тут все чуть более компактно, но по-прежнему очень стабильно и понятно для вашего восприятия. И в итоге я пришел к тому, что Nichi Hi-Fi 27 это очень такой честный, спокойный и аккуратный кабель, который делает звук чуть собраннее, чище и комфортнее, не пытаясь выдавать себя за что-то там сверхъестественное. Он не стремится вас впечатлить каким-то басхедным напором или там утомительной яркостью, а просто аккуратно поддерживает подачу, делая музыку более приятной, мягкой и не напряженной в долгих прослушиваниях. Ну, в общем, друзья, на сегодня на этом у меня все. Я надеюсь, что этот обзор был для вас интересным и полезным, и вы смогли для себя понять, какой из этих кабелей подойдет именно под ваши наушники. Ну а все ссылки на покупку этих трех кабелей я оставлю в описании и в закрепленном комментарии под этим видео. С вами, как всегда, был IC Genius. Спасибо всем за просмотр, всем удачи и до скорых встреч.